Ну, конечно, дорога не очень. Ну, потихоньку можно ехать. Жила пигматитовая. Не облетел? Нет, не вся еще. Ягода черника. Вкусно. Даже тут еще две ямы. Хрен на себе. Вот это да. Чего же тут брали-то? Вот какие яблочки. Вот кто-то тут старался. Ну что за каркали? Ну вот болото закончилось тут. Жилы начались кварцевые. Посмотреть вообще, что есть интересного. Ну, часок времени есть. Вот. Посмотрю, что тут может быть. Здесь ясно, что... Ой. Кварц. Кварц. Ну, в общем,
с разведкой иду. Дни стоят короткие, поэтому расчухиваться некогда. Надо быстренько пролететь, насколько здоровье позволит, и все, обратно и из леса засветло выскочить. Да кто его знает. Так, кварцевая жила, вдоль нее пока и буду держаться. Какие! Под ногами все хрустит и хрустит. Ну вот кварц. Та же брекча, что и там на студенческой. Хочется, конечно, что-то оригинальное найти, если есть такое. Ну, конечно, если срез сделать, отполировать, то можно интересные камни найти. Так, вперед. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Конечно, отмыть надо. Но уж больно мне нравится вот это вот. Вообще, вон тут красненькое. Yes. Отлично. Из этой же серии это уже хорошо. Вот, собственно, что и требовалось доказать. Ну, вот такой вот и шмоет. Ну вот кварчики какие-то тут. Вау. О, красавец. Yes. Вот тоже. Вау. Такое яблочко. Тут как перелифт на срезе. Хорошо будет смотреться. Оба-на.
Оба-на. Да, это жила, которая проходит под болотом. Под болотом, потом здесь вот выпрыгивает. Выскакивает. Так. Еще что-то есть. Шишман. Ну, где тут? Никак подцепить не могу. Маленький. Вау! Какой красненький. Интересно. Ага. Клад, клад, клад. Ну, интересно. Разноцветные финтифлюшки. Так, ладно. Ну, в общем, то, что хотел найти, я, в принципе, нашел. Чем-то смахивает насидчик. Неровненький. Брекчи разные. Ну, тут всякие ешмоиды какие-то. В общем, разноцветие такое поделочное. Поэтому хочется вымыть. А потом уже показать. Ну, это может не самое хорошее, но говорю, разноцветие. Ладно. Пора солнца-то уж начинает клониться. Надо из леса выезжать еще. Гульник уже завел. Морозом почикало. О. Красиво, птички поют. Ну да ладно. В лесу-то уже темнее стало. Ёлки. Ой. А здесь посветлее. Ну ладно, болото перейти надо.